Сегодня у нас обзор на самолеты Top Gun Maverick. Это фильм не знаю даже о пилоте, но я не смотрел так первую часть, а вторая вот выходит. И сегодня я прикупил у Галактики 2 наборчика. Раз и 2. И это причем в Когалыме. Top Gun, не знаю даже, Top Gun Maverick. Это такой фильм, где в общем много разного, что происходит. Например, самолеты, которые взрываются или не взрываются, садятся на аэродромы или авианосцы. Ну и первая парочка прикупилась уже давно у меня, где-то 3 недели назад. И еще есть такой большой бонус. Бонус это к Новому году, но даже не к Новому году, а просто бонус. Это выбираем. Сейчас, ребят, посмотрим, как он летает. Ребят, летная моя база, конечно, такая, но все равно. 3, 2, 1. Ну и давайте уже распаковывать наши топ-ганчики. Ну и начнем мы с первого топ-гана. Я даже не знаю, как этот самолет называется, но он металлический. А этот Пи-51. Я такой самолет знаю. Он в ВВС США служил и, кажется, служит. Ну, как-то так пока что. Лично я по этим связям ничего не нашел. Ну и погнали дальше. Ребята, по распаковке. Поранили модель. Это я так по шутке. Не помню. И в общем так. Нам ребят, еле-еле достал. Красавец. Просто красавец. Сопла. Ну, вы знаете, что такое сопла, я надеюсь. Отдельное видео в другой раз. Так. Соплы и это, ну, по проработке кажется нормально. Да, проработка у них хорошая. Правда говорю. Я могу вам это даже доказать. Ребята, вот там проработка. Просто красивая проработка там. Это F-18. Ребят,
небольшая поправочка. Там было написано вот это слово. И там еще несколько самолетиков было. Раз, два, три, четыре. Да, где-то 4 или 3. Да, 3. Ребят. Ну и так вот. Это борт F-114. F-114. Тонкает 114, да. F-114. Точно. F-14. Это 114 цветов. У меня он тоже есть. Убираем. И у меня теперь 5 самолетов из этой коллекции и 1 самолет из вот такой коллекции. Теперь второй. Ребят, второй. Он трудный, потому что он под ставкой. Ох ты, бог ты, бух ты, трулялем. Подставка. Ну и я даже не могу здесь хоть что-нибудь. Ну хотя тоже нормально. Я даже могу... здесь не принт. Ну, здесь, ребята, это не принт, а наклейка. Да, это наклейка, я по свету вижу. Надеюсь, вы тоже увидели то, что это наклейка. Винт, который крутится. Ну и вот так. И, ребят, еще плюс. Это тоже самолет из Топ Гана, вы знаете. И как-то вот борт. Там было написано борт 4128 10. 40. Вот как-то так. А вот интересного вот подставка. Из интересного, ребят, здесь подставка также имеется. Почему я не получил подставку для этого? Потому что я его купил в наборчике с этим. То есть, почему я не получил подставку этим. То есть, с вот этими ребятами, ну, самолетчиками. И как-то вот так. Можно даже прицепить. Хотя я не знаю, это... Вот. Винт что-то ломал. Так, и вот это как-то вот так выглядит. Все дело. Ну и, ребят, по обзорчикам. Остальное за ваше удовольствие. То есть у меня они где-то вот если вот по одному наборчику стоят 400 рублей. Ну, а вот я еще авианосец на стрим в Галактике также есть, и они по 3000 стоят, хотя там наборчики тоже один FA-18. Ну и я и так видел FA-18, только другого цвета. А кстати, здесь его можно менять. Да ну, прикольно. По наборчикам тоже. Так. Ну и пока как-то так. То есть, конечно, оно дорого стоит. Ну, там у нас акция. Супер акция или как-то. Ну, пока так. Пока как-то так. И мне сначала напомнил пак Фата 50.